Посадили 10 деревьев вдоль всего забора со стороны улицы. У нас будет 5 пирамидальных кленов, или, как говорят, серебристые, и 5 шаровидных ив. Вот через один посадили. Один клен, одна ива, один клен, одна ива. Вот. И теперь будем поливать, ухаживать, чтобы как можно быстрее выросли и выглядывали из-за забора.